Надоела аллергия, особенно в сезон зуд, насморк, сопли. Стоит ли терпеть это из года в год? Привет, меня зовут Надежда, здесь все о здоровье понятным языком. Подпишись. Как же решить эту проблему? До последнего считалось, что аллергия – это почти аутоиммунный процесс, когда иммунная система слишком агрессивна к некоторым аллергенам. Но при этом Российская академия наук разработала такой продукт, который может помочь в этой ситуации. Мягкий щадящий детокс с натуральным составом. Читай подробнее в описании к этому видео.